Всем привет, дорогие любители и ценители эфирных масел. Я продолжаю делать обзоры на эфирные масла по вашим просьбам. И если вы хотите ускорить выход обзора на свое любимое эфирное масло, если вы у меня его еще не нашли, обязательно пишите запрос в комментариях. Я с удовольствием отвечу на него обзором вовремя, чтобы вы получили нужную информацию про выбранное эфирное масло. Не забудьте досмотреть этот ролик до конца, чтобы поучаствовать в конкурсе. И я подарю кому-то из вас очень ценное эфирное масло, которого у вас 100% нет еще в руках. Я вернулась к обзорам, потому что вижу, насколько они вам помогают. Я читаю комментарии, с удовольствием на них отвечаю и понимаю, что вы вовлечены в процесс. Поэтому поехали! И сегодня мы поговорим про шалфей. И здесь вопрос, какой именно шалфей? Шалфеев очень много. Загадка, какой шалфей именно у меня в руках. Через несколько минут вы это узнаете. Вернемся к самому растению. Ведь эфирные масла – это паровая дистилляция из конкретного растения, и мы получаем сильнейший концентрат. Кто пил чай из шалфея? Кому это нравится? Вспомните. В первую очередь мы знаем шалфей как средство от кашля. Это самый распространенный прием, который был, мне кажется, у каждого из нас в детстве. Существует большое количество видов шалфея. Мы всегда будем смотреть на латинское название, чтобы точно знать, про какой шалфей идет речь. И они между собой, между прочим, сильно отличаются. Шалфей растет по всему миру. И сейчас человечество насчитывает больше 700 видов. Представляете? 700 видов. Так что же у меня в руках? Все шалфеи эфиры масличные, то есть при паровой дистилляции мы получаем большое количество эфирных масел. Большинство из них вошли в культуру как лекарственное растение. Частично шалфей оказывает противовоспалительное воздействие на наши клетки, где-то отхаркивающее в зависимости от вида и химического состава самого шалфея, вернее, эфирных масел, которые есть в этом растении. Смягчающее, успокаивающее действие, а также очень сильное стимулирующее действие на нашу эндокринную систему, буквально гормональный взрыв. Наибольшей популярностью пользуется шалфей мускатный. Он есть у доTERRA. Это не тот шалфей, который у меня в руках. Clary Sage – это есть шалфей мускатный. Самый популярный вид шалфея, который, как правило, добывают фермеры, и мы получаем его в виде эфирного масла. Кстати, вспомните, это очень популярный вид эфирного масла. Насколько вы его воспринимаете? Для меня он, конечно, очень мощно пахнет, и я не могу сказать, что это один из видов моего любимого эфирного масла. Все равно он оказывает сильный терапевтический эффект. Кстати, мускатный шалфей очень часто использовали для вот этого любовного приворотного зелья, смешивая с лавандой, с валерьяной, достигая такого расслабляющего суперэффекта. Вау-эффект на самом деле оказывает сильнейшее влияние шалфея мускатного на гормональную систему. И, как правило, он используется буквально в родовой деятельности, в процессе, когда нужно забеременеть, и прям конкретное попадание точно в цель. Но об этом чуть позже. Собственно, воздействие шалфея мускатного и секретного шалфея, который есть у меня в руках, на наш организм через несколько минут. А сейчас давайте вернемся к видам шалфея, чтобы вы точно знали, что у вас в руках. Например, есть абсолютно бесполезный шалфей в качестве терапии для нас, и очень часто им высаживают дорожки в садах, и это зеленый шалфей, Salvia viridis, и он не несет терапевтического эффекта, чтобы вы не путали кислое с пресным и не пытались сорвать где-то в декоративном месте шалфей, чтобы Шалфей пустынный, например, Salvia deserta, это латинское название, это медоносный шалфей. Не для человека, а для пчел. Очень хороший источник нектара, чтобы мы потом ели вкусный мед. А у меня в руках, та-дам, шалфей испанский. Или шалфей обыкновенный. Или Salvia lavandulae. И он относительно недавно появился в доTERRA. При этом, если вы будете вдыхать этот аромат и рядом, для сравнения, поставите шалфей мускатный, Clary Sage, который, в доTERRA тоже очень популярный, и давно мы с ним знакомы, так наш испанский новинка шалфей очень мягкий и нежный. При этом терапевтические свойства очень сильные и воздействуют на весь организм. Сейчас мы
разберемся, как именно мы можем воздействовать на организм с помощью шалфея. И если у вас под задачу, под запрос попадает в вас один из пунктов, которые я дальше перечислю, то имейте в виду, у вас есть выбор. Тот шалфей, который нравится, или тот шалфей, который не нравится. Конечно, ароматерапевт выбирает тот, который нравится, потому что ароматерапия и эфирные масла – это через удовольствие. Если вы не в беременном состоянии и вам не нужен шалфей мускатный, вот этот сильнейший стимулятор родовой деятельности, еще рановато, то вы можете взять испанский шалфей, и вы будете гармонизировать всю эндокринную систему, не рискуя ненужными последствиями. Чувствуете, на весах очень серьезный выбор. Поэтому имейте в виду, в нашем арсенале несколько вариантов шалфея. 2. Шалфей испанский, очень мягкий, нежный, вечно зеленый кустарник, произрастает в Испании и Франции, как правило, и там идет основная его добыча. Как вы думаете, сколько нужно шалфея? Представьте объем этого кустика для того, чтобы собрать эти 15 миллилитров. 1 килограмм 360 грамм с небольшим. Вот такой ответ. Не знаю, как это посчитали. Видимо, производители, фермеры точно знают, сколько листиков должно зайти в этот жбан с паровой дистилляцией. Они знают, что делают. Восхитительный аромат, который буквально обволакивает, восстанавливает за секунду. Очень нежный. Он звучит прекрасно и через диффузор, даже в моноварианте. Прекрасно идет в уходовой линейке за лицом. Если вы захотите свою кожу напитать, за счет базового крема с добавлением эфирного масла шалфея, вам нравится этот аромат, вы можете буквально купаться в нем. Это очень приятно. И, конечно, это пищевой вариант эфирного масла. Если посмотреть на бутылочку с описанием шалфея испанского, то так и будет черным, буквально, вернее, белым по коричневому будет написано: 1 капля шалфея нужно применить на 4 капли базы. В чем же основное различие между Clary Sage и испанским шалфеем? Оно небольшое, но существенное. Основной химический элемент мускатного шалфея – линолил ацетат. Это тот химический элемент, который расслабляет ткани, воздействует на лимфоток и кровоток очень мягко. И самое главное, вызывает у нас чувство полного расслабления, влияя на и гладкую мускулатуру, и, в принципе, внутренние органы, на все мягкие ткани нашего тела. Если вы в сильном тонусе, то даже ингаляция с шалфеем мускатным нас расслабляет. Ну и, конечно, девушки, мы знаем все, что если есть ноющие боли внизу живота в период менструации, мы применяем на низ живота шалфей мускатный и получаем результаты за пару секунд. Спазм уходит, и гладкая мускулатура перестает держать это напряжение. Это мы точно знаем. Расслабляющий эффект Clary Sage великолепно работает с нашими клетками. В испанском же шалфее преобладающие компоненты камфора и циниол. Это значит, что мы можем воздействовать на глубокие мягкие ткани мышц, снимая напряжение после активных занятий спортом или вызывая расслабление во всем теле глобально через массажи, через глубокое воздействие эфирных масел в наше тело. Например, шалфей мускатный мы можем наносить локально на проекцию внутренних органов, а с испанским шалфеем мы можем делать ингаляции по всему телу, запуская эфирные масла в ванны, массажи, чуть меньшая концентрация, но обволакивающий эффект во всем теле. Вот вам и разница. Больше забрать в воздействие или все-таки локально, точечно на отдельно выбранный орган. Ну а в целом в обоих шалфеях вы найдете и большое количество монотерпенов, которые как раз и вызывают расслабляющий эффект. Также вы найдете большое количество гераниола, и вы знаете через наши обзоры розы или герани, вы можете посмотреть здесь по ссылкам, гераниол очень хорошо работает с нашей кожей, буквально вызывая омолаживающий эффект и регенерацию глубоко тканей. Вы получаете буквально биоревитализацию через применение эфирных масел наружным способом, через массажи и, может быть, добавляя свой любимый натуральный базовый крем. И в шалфеях очень много спиртов. Он быстро выветривается. Воздействие на тело буквально за пару часов без следа выходит из нашего организма. Если вы получили седативный эффект и очень расслабились от шалфея мускатного,
это самая стандартная процедура. Если вы применяете ванную с шалфеем мускатным, это, как мы называем, полный вырубончик. Если вы попали в такое состояние, буквально ватное, и очень часто мужчины испытывают такое воздействие шалфея на себя, то испанский шалфей не будет вызывать такого глубокого расслабления, а делает это мягко и контролируемо. В этом тоже есть большая разница. И очень удобное применение по выбору. Если вы как ароматерапевт не знаете, с каким шалфеем поработать, и у вас беременная женщина, берите испанский. Это будет безопасней, надежней и более контролируемо. Итак, если шалфей в выборе прям очень нравится, мне, например, очень нравится. Испанский шалфей — это что-то как конфетка. Показатель женской детородной функции — раз. Используется для восстановления менструального цикла 2 и убрать, конечно, болевые ощущения, спазмы. Сильное противофунгицидное, противовоспалительное воздействие на все клетки и очень сильный афродизиак. Между прочим, испанский шалфей великолепно звучит в разных сочетаниях в ваших индивидуальных ресурсных смесях. Это очень серьезное дополнение вашей коллекции эфирных масел. Снимает мышечное напряжение. Да, я тренируюсь каждый день, мне это важно. Убирает мигрени, боли, и как вторичный выход, спазмы желудочно-кишечного тракта, точно так же по принципу снять спазмы во время менструальных болей. Это тоже работает, можно 1 к 1 применять. По психологическому воздействию испанский шалфей устраняет чувство растерянности, уныния, отчаяния, возвращает чувство реальности, фокусирует внимание очень хорошо, открывает и очищает каналы творчества, когда прям хочется взяться за новое дело, повышает способность к визуализации, так что если вы силу намерения берете в свой арсенал, имейте в виду, шалфей будет в этом помогать и стимулировать ваше воображение. Помогает раскрывать даропроницательности, как-то легче находится контакт и с собой, и с внешним миром, и ты видишь события наперед. Это не эзотерика, это просто наша функция нашей психики. Ее можно простимулировать, эту функцию, с помощью шалфея. Но, кстати, шалфей мускатный может вызывать очень галлюциногеноподобное состояние, когда ты просто впадаешь в себя, и большое количество шалфея мускатного может вызывать серьезные побочные эффекты нервной системы, что не делает испанский шалфей. Он мягче, и еще раз повторю, его можно контролировать, его воздействие можно дозировать так, чтобы вы получали терапевтический эффект без откатов назад или каких-то побочных эффектов недопустимых. Способы применения испанского шалфея. Добавьте 1 каплю в диффузор. Все, прекрасное настроение вам обеспечено. Можете сделать массажи лица, как уходовая процедура на базовом масле. Здорово в конце, после душа, если вам нравится запах, 1 каплю добавлять в ваш шампунь, ополаскиваете или просто в мокрую воду, и вы ополаскиваете все волосы. Прекрасное воздействие. Перед важной встречей, экзаменом, вы можете просто подышать с ладони или капнуть на себя, чтобы сделать ингаляцию. Шалфей выветривается на 100%, не оставляя жирных следов. И, конечно, массаж всего тела. Это просто божественная нега. Буквально 2 капли на все тело, представьте, на весь объем базового масла. Это невероятное удовольствие, всем рекомендую это испытать хотя бы раз в жизни. Да, если вы начнете гуглить, где же купить испанский шалфей, то я вам сразу скажу, что просто так в продаже его нет. Вам нужно быть зарегистрированным в doTERRA, и в описании к этому видео посмотрите, как это сделать. Вы можете заполнить анкету и сказать: «Я хочу в вашу команду», мы вам поможем сделать регистрацию. Это просто оформление вашего ID с оптовой ценой на этом большом портале продаж эфирных масел. Качественных, эффективных, CPTG стандарта, терапевтических, пищевых. Это важно, чтобы у вас в руках были те самые качественные эфирные масла. А шалфей испанский продается на американском складе. Доставка в Россию есть, она работает. За 3 недели вы получите свой испанский шалфей. А регистрация у вас будет на российском аккаунте. У нас офис прекрасно работает, и все новинки, которые где-то doTERRA выпускает, обязательно в течение полугода сюда привозят. Так что имейте в виду, скоро шалфей мускатный будет и у нас. Но если вам не терпится, мы можем помочь с логистикой и оформить через американский склад, и у вас все будет в руках в нужном виде. И, кстати, вам не обязательно жить где-то в одной стране. Аккаунт doTERRA позволяет делать покупки по всему миру, и если вы сейчас
хотите сделать аккаунт в России, но в какой-то момент захотите переехать, или наоборот, вы сейчас живете не в России, а в Европе или в Америке, делаете аккаунт и потом захотите переехать, никаких проблем, doTERRA организовывает этот процесс. Это все легко и просто. Если вы в моей команде, мы вас сопровождаем. У нас целая группа аромапрактиков, кто консультирует буквально круглосуточно, чтобы у вас не было ошибок, как применять эфирные масла, да и вы сами здесь очень хорошо разобрались. Плюс есть обучение очень профессиональное, которое называется ароматерапия под ключ. И те, кто регистрируется в моей команде, это обучение без оплаты. Доступ вам приходит на следующий день после регистрации на почту. Добро пожаловать в этот эфирный мир. Ну а теперь, наконец-то, розыгрыш. Итак, у меня в руках испанский шалфей. Я знаю, что практически ни у кого из вас его нет. Это нормально, он только-только вышел в свет. И его покупать не очень-то удобно, да, там из Америки заказывать. И вот он у вас может оказаться в руках, целых 15 миллилитров. Ах, моя лакомая конфетка. Что вы делаете? Вы пишете в комментариях к этому видео, какой у вас опыт применения шалфея, как травы. Может быть, вы заваривали чай, может быть, вы делали ополаскивание волос, может быть, вы действительно вместе с доулой проходили подготовку к родам. Интересная история. Каждый в своей жизни точно хотя бы один раз столкнулся с шалфеем. Напишите в комментариях, и я выберу самую интересную, увлекательную историю. Возможно, она станет основой для следующих обзоров. И я с удовольствием вас отблагодарю 15 миллилитрами ценнейшего испанского шалфея. Салвия лавандули фолия. Вот так. Сегодня вы узнали все об эфирном масле шалфея. Кстати, у моего мужа при диагностике с эфирными маслами шалфей многократно выходит в плюс. Это его генетически выбранное масло. Представляете? Вот такое сочетание. Если вы хотите больше узнать о диагностике, помните, это есть в нашем обучении ароматерапии под ключ. Будьте здоровы, пользуйтесь чистейшими эфирными маслами и проверенными приемами ароматерапевтов. В описании к видео вы найдете всю нужную информацию, а я прощаюсь с вами до следующего обзора. Ваша Наташа.